Народ, машина едет. Теперь можно. Народ, всем привет! Сегодня у нас техническое видео по замене подшипников в маятнике мотоцикла на примере моей CB1300. Погнали! И давайте начнем с теории. Ребят, сразу скажу, кому не интересно слушать меня, вот эти мои балабольства, а кому интересен сам процесс, сама техничка, так сказать, сам процесс замены подшипников, добро пожаловать вот на этот тайм-код, там сразу начнется прям все, прям технопорно. А мы сейчас немножко теории. Как определить, что подшипники в маятнике уже подизношены и требуют замены? Если вы постоянно катаете на мотоцикле, вы точно должны почувствовать, что с ним что-то не так. Вот при ускорениях, при прохождении поворотах, та же самая вот разметка, когда вы на нее наезжаете, уже мотоцикл себя неестественно, да, он на разметке и так туда и сюда должен болтаться, но это еще и продолжается, когда у вас неисправные эти подшипники в маятнике. Нестабильно, неестественно он себя ведет. Это очень тяжело объяснить в теории. Плюс это может быть совокупность факторов, таких как неисправные подшипники в колесе, неисправные, не работающие нифига задние амортизаторы. Поэтому давайте на практике я проще покажу, как определить, что подшипники в маятнике изношены и их уже надо поменять. Погнали. Для того, чтобы проверить сами подшипники, вам нужно вывесить заднюю часть мотоцикла. Выставляем на центральную подножку. Если у вас нет центральной подножки, вывешиваем любыми доступными способами. Берем напарника и вывешиваем заднее колесо, чтобы оно было в воздухе. Давай. Нелегко, конечно, сделать, особенно на таком тяжелом мотоцикле. И шатаете маятник из стороны в сторону. Это будет визуально незаметно, но если приложить палец на стыке маятника и рамы, да, то это ощущается, что он ходит по горизонтали, по вертикали. Он вообще там должен намертво стоять, он никак не шевелится, а у нас вот он немножко шевелится. Вот таким вот нехитрым способом мы понимаем, что подшипники в маятнике у нас все. Итак, подраздел, на каком пробеге и почему они выходят из строя. Ребят, вот за пробег вам никто никогда в жизни не скажет, хрен его знает. На этом пробег 40 тысяч, и они требуют уже замены. До этого у меня был Fire литровый, там было 80 тысяч пробега, и они не требовали замены, были в прекрасном состоянии, хорошо себя чувствовали. Так что вот за пробег хрен знает. А почему? Это уже прям вопрос полегче. Но первое и очевидное — это износ. А вот почему износ? Из-за наших офигенных русских дорог. В первую очередь, это даже неоспоримо. Второе — это моя любовь к станту, ну, а-ля станту. Люблю понаваливать на заднем колесе. 100% вот эти вот дергания туда-сюда, это тоже добивает подшипники. И есть у меня еще одна теория по поводу того, что подшипники умирают гораздо чаще на мотоциклах с двумя амортизаторами, нежели на моноамортизаторе, потому что все-таки два аморта, они работают не совсем синхронно, и есть какие-то вот эти вот нагрузки на скручивание маятника, возможно, они быстрее добивают подшипники, и плюс еще рычаги разные. Когда крепится моноамортизатор, он крепится ближе к началу маятника, к самим подшипникам, а вот эти, когда два амортизатора, они крепятся на конец маятника, то есть получается такая треугольная рычажная нагрузка, можно так сказать, на подшипнике. Ребят, не знаю, насколько это правда и правильно. Если у кого-то есть свои соображения на этот счет, добро пожаловать в комментарии, пообсуждаем, я сам почитаю, мне очень интересно. А мы продолжаем. Ну и приступаю к практической части. Для начала вывешиваю заднее колесо. Как хорошо, что у меня есть центральная подставка. Она так жизнь облегчает. Если в вашем случае ее нету, ну, во-первых, я вам, наверное, соболезную. Во-вторых, берете веревки, подвешиваете за пассажирские подножки, к потолку вывешиваете заднюю часть. Ну а как еще? Сложнее, понятно, но по-другому никак. И главная наша сейчас задача — это снять все навесное с маятника. То есть колесо, амортизаторы, ну и там по мелочам шланги тормозные, возможно. Я думаю, это слишком все очевидно. Если вы уж решили слезть подшипники менять, то для вас здесь и так все будет понятно. Ставлю вам сейчас на таймлапс. Если какие-то сложности возникнут, я, естественно, вам покажу это вблизи, в процессе. Погнали! После того, как сняли колесо, откручиваем вот здесь два болта головкой на 8, чтобы снять тормозные трубки. И также сразу головкой на 8 снимаем защиту цепи, так на всякий случай, чтобы не мешалось. Оценил я все детали от маятника.
Дело осталось за малым, перемещаемся вниз мотоцикла и видим здесь такую картину, что расширительный бачок с антифризом не дает нам снять маятник. Поэтому откручиваем здесь вот ключиком на 10 болтик от кронштейна и затем снимаем сверху и снизу шланги. И бачок можно демонтировать, и мешать он нам больше не будет. Так и будьте готовы, что при снятии шлангов у вас побежит немножко антифриз. С бачка понятно, вы его пальцем заткнете, а от самого шланга придется затыкать болтиком на 8. Ошибка: сверху нужно оценить целых 2 шланга. Один справа, а другой слева. Как к ним подлезть, как их оценить, я даже честно затрудняюсь вам ответить. И лучше найдите заглушку еще на сам бачок, чтобы можно было 2 руками снимать эти верхние шланги, которые очень овер неудобно снимаются. Да, всеми правдами и неправдами, вспоминанием чьей-то матери, снимаем эти гребаные шланги с этого бачка гребаного. Оп, один верхний, он более толстый, он легко снимается, он без стопора. А вот маленький, блин, которому еще и доступ гораздо неудобнее, он со стопором. Решил вам показать вот этот шланг, к нему очень неудобно добираться. В принципе, как вы видите, даже визуально его можно наблюдать, но добраться туда, если честно, тяжеловатенько. Короче, ребят, вот этот шланг, который тонкий сверху идет, его не обязательно отсоединять от самого бачка, так как он прокинут через ось крепления как раз таки маятника и вокруг опять уходит вниз. Можете его просто вытаскивать вместе с бачком, то есть вот таким вот способом. Вот так вот. А потом обратно прокинете его просто вокруг оси, грубо говоря. И никаких проблем с отсоединением не надо, потому что я его сколько вот ковырял, так и не смог отсоединить. После того, как вы успешно сняли расширительный бачок, измазали все по самые локти в грязи, так как снизу мотоцикла нифига не чисто, вылили весь антифриз на пол из этого расширительного бачка, можно приступать к следующему действию. Это снятие вот этих вот декоративных заглушек, под которыми находится как раз гайка крепления оси маятника. Их желательно снимать вот такими вот пластиковыми, блин, штучками для разборки автомобильного салона. Я не знаю, как их правильно называют, но в общем вы поняли. Вот такие вот они оранжевенькие, красивенькие, бывают разных форм. Для того, чтобы как раз не повредить вот эти вот декоративные, блин, заглушки. Взял я немножко другую, так как она более жесткая и более прямая. Вот так вот ее сюда наставляем, прям в стык. И сверху потихонечку молоточком, все. Оп. А, куда убежал? Не убегай. Переключился я на другую камеру, чтобы вам более наглядно показать. На этой заглушке есть вот такой вот пазик, чтобы ее было легче подковыривать. Но я бы не советовал это делать отверткой, так как очень уж мягкая заглушка из какого-то пластика, она не металлическая даже. Так что вот так вот. Ну а дальше у нас остается самое простое: открутить гайку крепления оси. Берем головку на 27. С обратной стороны, если кому-то интересно, вдруг головка на 22. С правой стороны вот такая вот проставочка стоит. Аккуратно не потеряйте ее. Пойду я немножко ототру и приступим к разборке, к выпрессовке самих подшипников. После того, как наш подопытный оказался на хирургическом столе, откручиваем вот эту, забыл как называется, резинку, короче, с маятника, чтобы просто она нам не мешалась. Легким движением руки снимаем вот эту вот втулку, она же внутренняя обойма игольчатого подшипника. Небольшой износ на ней виден, но ничего прям сверхъестественно. В сторону отставляем. Оп. Распыльник снял. С другой стороны тоже пыльник снимаем. Два пыльника. Затем с левой стороны по ходу движения мотоцикла в маятнике снимаем стопорное колечко. Оно в принципе здесь в открытом месте, к нему не так тяжело добраться, но оно такое массивное, что я боюсь, без специального съемника будет, ну скажем так, не совсем удобно его снимать. Придется помучиться. Хотя в который раз напоминаю, вот такой вот съемник на Алике 200, по-моему, рублей стоит. Здесь всякие насадки разные под всякие виды стопорных колец. Проще уж, наверное, купить, чем свои нервы тратить. Вставляем, нажимаем и снимаем. Вот так вот легко и просто снимают стопорные кольца. Ну и все, а дальше остается дело за малым. Выбиваем подшипники.
Вообще, ребят, в идеале это, конечно же, купить специальный съемник с обратным молотком. Но такового не имею. Обслуживаю только в большей степени свой мотоцикл, поэтому не вижу никакого смысла. Начинаем с обычных шариковых подшипников. Тут их стоит 2 штуки, поэтому начинаем с них. Упираем и начинаем дубасить. И раз, и два. Вот они, 2 шариковых подшипника с одной стороны. Естественно, втулка, которая там стоит между подшипниками. Также берем наш супер удлинитель из набора. Остался у нас с другой стороны, как я сказал, игольчатый подшипник. Также запихиваем, упираем во внешнюю обойму, но там в принципе больше и некуда упирать. И дубасим. Нашел немножко другой, как мне кажется, способ. У игольчатого подшипника слишком тонкая стенка, из-за нее очень сложно зацепиться, поэтому вот взял головку на 24 из форсовского набора. Она как раз прям тютелька в тютельку проходит и доходит до этого подшипника. Ну, чтобы вы понимали, насколько это сейчас должно быть удобно, по идее. Оп! Все, как доктор прописал. Ой, аж чуть лампу от радости не снес. Вот он, игольчатый подшипник, и... Блин, я не знаю, как вам это продемонстрировать, но они имеют люфт. Вот, сейчас. Вам видно, да? Не, ну а как в гараже без горячего чая и бутербродов? Порой это самая вкусная еда, которая может быть в гараже. Ну и всем вам, кто кушает, приятного аппетита! Ну и, естественно, нужно все промыть. Сюда обезжирку сейчас налью, прополоскаю все, чтобы насухо, начисто, прям чтобы не песчинки. Вот эту вот втулку тоже нужно будет в идеальное состояние вычистить. И включусь. Ну и после того, как все вымыли, как бы странно это ни звучало, собираем все в обратном порядке, только с новыми запчастюлями. В моем случае 2 шариковых подшипника, еще не распаковывал, все оригинал. 2 пыльника, которые вставляются по краям. Стопорное колечко, 1 штука. Игольчатый подшипник уже распаковал, посмотрел, было очень любопытно. Тоже оригинал. И внутренняя, можно сказать, втулка, она же внутренняя обойма игольчатого подшипника, ребят. Можно, в принципе, не заказывать, поставить старую, но, блин, оно же все равно тоже участвует в трении, поэтому решил поменять и то, и то. Такая вот она красивенькая, новенькая. Обошлось мне все это удовольствие, весь этот набор, который вы только что видели, 4700 рублей. Все оригинал, в принципе, можно, если наверное, по каким-то заменителям, по крайней мере, подшипники, точно можно взять подешевле, но не вижу никакого смысла. Нормально, за оригинальную запчасть нормальный ценник, в принципе. Все номера на все эти деталюхи будут в описании под видео. Подшипники я буду забивать, но забивать буду на горячую. Можно забить и на холодную, так же, как и в колеса я забиваю без проблем, это все забивается. Но что-то мне охота, чтобы они полегче сюда заходили, поэтому для этого надо нагреть немножко. Немножко смазываем сам подшипник, вкидываем его сюда, берем головку на 27 и потихонечку забиваем. Старайтесь, чтобы он у вас без перекоса шел. Кстати, они открытого типа, достаточно, в принципе, смазанные. Я думаю, дополнительная смазка сюда будет лишняя. Так, и забиваем второй. Почему головка на 27? Потому что она в идеал подходит под внешнюю обойму подшипника. Короче, они там в упор садятся. Как раз вровень под стопорную, под кромку от стопорного кольца. И вставляем стопор. Пыльник пока не ставлю, потому что сейчас с другой стороны буду игольчатый забивать. Ну его нафиг, лучше пусть пока без него будет. Немножко нагрел, не помню, на чем закончил, уже перевернул. С другой стороны вставляем игольчатый подшипник.
Итак, все без проблем уселось. Вы можете сказать: Андрюх, ты забыл вовнутрь ось поставить. Нет, не забыл. Она, в принципе, без проблем сквозь игольчатый подшипник туда проваливается. Ну и ставим пыльники. Затем вставляем вот эту вот втулочку, внутренняя обойма игольчатого подшипника. Она как раз таки упирается в втулку, которая идет у нас в центре маятника. Все. Переворачиваем и с другой стороны ставим пыльник. Вот такая вот, ребят, процедура. Ничего сложного. Мне кажется, здесь невозможно накосячить, если прям, конечно, очевидно что-то неправильно делать. Сборка здесь в обратном порядке, нет смысла это показывать. Если что-то сейчас при сборке у меня возникнет какой-то нюанс интересный, я обязательно вам его покажу. А так, все. Надеюсь, видео кому-то было полезно или есть полезно, кто сейчас, возможно, подшипник меняет в процессе и смотрит это видео. У меня все. Кому понравилось, пальцы кверху. И пока. Не забываем в расширительный бачок добавить антифриза, который у вас вылился в процессе снятия. Мой вам огромный совет, на собственном опыте, от души прям делюсь. Будете устанавливать маятник, не устанавливайте его в одиночку. Там эти гребаные втулки, точнее одна гребаная втулка, пока ты ее вставляешь, она вываливается, она в песок падает, ты опять это все очищаешь. Короче, жопа полная, никому не советую. Вдвоем напарника берите, без проблем все ставится с первого раза, там в центр в отверстие попадаете, а напарник всовывает там эту ось. И, кстати, момент затяжки оси 108 ньютон. Все.